Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И утром, расставаясь, обернуться и помахать рукой, и улыбнуться. И целый день волнуясь ждать вестей. Как много тех, с кем можно просто жить. Пить утром кофе, говорить и спорить. С кем можно ездить, отдыхать на море. И как положено, и в радости, и в горе быть рядом. Но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать. Смотреть, как облака роятся в небе. Писать слова любви на первом снеге. И думать лишь об этом человеке. И счастья большего не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать. Кто понимает с полуслова, с полувзгляда. Кому не жалко год за годом отдавать. И за кого ты сможешь, как награду, любую боль, любую казнь принять. Вот так и вьется эта канитель. Легко встречаются, без боли расстаются. Все потому, что много тех, с кем можно лечь в постель. И мало тех, с кем хочется проснуться.